Каждый божий день одно и то же. Никто не спрашивает, что такое Роботон. Поэтому я решил всем рассказать. Смотрите это видео. Он не знает, что такое Роботон. Не в курсе. Как тебе не стыдно? А -а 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 -а. многие не спрашивают, что такое Роботон, потому что не слышали никогда. Это название блюда очень местечковое. Это из области Алессандре в регионе Пьемонте. Буквально в несколько, в несколько поселочки Величайший. делают Величайшее и древнее блюдо. Так выглядели первые рабиоли в истории человечества. Все думают, равиоли, это как пельмени, это как варенье. Нет. Первые равиоли, они были все созданы из начинки. Только потом в средние века появился тесто. Вот, и назывался равиоли ин торта. Равиоли в торт. На сегодняшний день вот это фаршированное тесто называется либо равиоли, либо тортелли. Но мы сегодня делаем первое бытное Работонизация. Мы нашли шпинаты. Вообще традиционно используют дикие, да, дикие травки, типа как крапива, например, очень вкусное роботон с крапива. Кстати, доказано, что роботон очень полезный. Люди ели многие веков, вообще и никто не жаловался. Как вы знаете, если немножко поварить Шпинаты, они становятся меньше, уменьшаются, уменьшаются почти, почти ничего не остается. Вот, поэтому надо много, очень много, чтобы получить мало. А шпинаты найдете либо в магазине, либо в соседнем огороду у соседа. У Марианта растет шпинат, очень много шпината. О, -о, -о. эй, готово. Вы знаете, что шпинат всегда есть немножко, да, пи***. Пи***. Поэтому обязательно не надо через друшлаг и через... Поэтому надо лучше щипцами, вот. Взять сверху, вот так, вот так, о. Вот. Пи***ли пи***. оставался внизу. Не, подним, не поднимайте пи***ли. Пи***. это песок. А прилично описываем челло, сказать? Короче, мелкий песок, мелкий песок, чуть-чуть, воду, воду убирать. Пока шпинат остужается, надо, чтобы остудились нормально. Начнем готовить нашу величайшую работу челло, которая состоится из яиц, величайших яиц, это такой, такой, что надо делать все на глаз. Вообще, все на глаз. Немножко мукачини. Без фанатизма. Ah, she... mm. Немножко рикотта. Чтобы вы понимали, в первобытном равиоле используют сыр равьоло. Равиджоло, откуда скуда слово равиоло. Равиоло, mm. Если у вас нет равиджоло, которое eh, до сих пор делается в Романе, можно использовать величайший рекорд. Это то же самое, то же самое. Почти то же самое. У вас не должно быть совсем однородная масса, где все а, через блендер. А, нет, это должна быть живая масса, где маленький кусочек этого, маленький кусочек этого. Еще. Теперь немножко майорана майоран и пармиджану. Наши шпинаты остудились. Выжимаем лишнюю воду. Это очень важно, иначе и ваши работон, они будут слишком влажные. Мощнейший фреши шпинат. Обратите внимание, сколько всего было, помните? О, мощнейший. И сколько всего осталось. Вообще, осталось, вообще ничего. Режем. Величайший нож. О, о мощ, мощнейший, вы сказал. Опа. Вот так. Опа. О -о -о. На этом этапе Можете все выбросить И пойти заказать пиццу Рабатон. Пока рабатон делается Надо закипятить воду Воду закипятить Рабатон Сначала варится А потом запекаешь Посолить Воду тоже посолить Добавляем немножко сухари. Смотрите на консистенции. Они должны быть не слишком сухие, еще, еще пластилиновые, не жидкие. Нужно сохранить некоторую сочность. Возьмем немножко масла и мажем, угадайте, что руки. Руки мазать. О, здесь скипело, как раз у нас есть дело. Так, взяли роботонизации. роботонизация. Делал вот, вот, вот такие, как, как можно назвать, салсичоны. А, такой цилиндровый салсичелло. Вот, и окунаем, окунаем в воду. И еще, ну а посмотрим. Первый готов. Теперь вот это готов. Ова, кладем в кипяток. В принципе, достаточно полторы-две минуты где-то так. А? Как говорили все известные писатели, работом умом не понять. Лучшая рыба — это рабатон, Это тоже так говорят. В принципе, роботоны — это весьма неизвестное блюдо. Знают, не знаю. Что. Несколько тысяч человек. И они сами только услышали вообще А то а, а, никто не знает. Наши роботоншелли пока готовы. Сейчас будем их запекать. Теперь возьмем любой величайший посуд для запекания, например, я случайно взял посуду для запекания, а марку червейки, это случайно. Берем масло сливочное и мажем, мажем дно нашего посуда. И потихонечку расставляем наши работо. И вуаля! Прямо идеально, прям идеально. Возьмем шалфея, шалфея, листики добавим везде. Немножко пармезану, немножко корицы, БФ, без фанатизма, да? чтобы не было фанатизма, вот так чтобы... Величайшая масса сливочного. Величайшая масса сливочного должна быть везде. Кусочками, кусочками разбро... разбросать по, вот так, вот сюда, вот сюда. 200 градусов. Несколько минуточки до корочки. Дамы и господа, смотрите, какая красота. Вообще, получилась величайшая роботонизация. прикрылись вот эта корочка золотистая. Вот, все стало на месте, все стало величайше. Теперь раскладываем. Раскладываем в тарелку. Прекрасно. Теперь немножко листики. Вот такие. Okay. Вкусненькие, ароматненькие, красивенькие. Вообще. Вот так. Дамы и господа, величайшая роботонизация. готова. Теперь вы тоже можете сказать, что вы познакомились с пра-пра-пра-пра-пра-пра-дедушкой Равиоли. Величайший работон. Про это блюдо знали, не знаю, тысячи человек, теперь знают вообще все, вообще все. Все величайшие, которые смотрят лучший канал YouTube в истории человечества. Не забудьте подписывайтесь. Посмотрите. garagem. I don't